Часть третья. Очень давно, когда строили тюремные бараки, один офицер поинтересовался, для кого не так много строят. Для каких-то верующих. Бараки давно готовы, стоят для верующих православных. В первый эшелон попадут, кого Господь благословит. Господь спасает нас скорбями. Бескровные мученики. Скорби ради нашего спасения. Благодарите Бога за хорошее и за плохое. Подвязался Ануфрий многие годы в пустыне, поливал пальму. На этой пальме на каждой ветке были разные плоды. В эту пустыню пришел Петр Афонский, чтобы похоронить Ануфрия. Ануфрий сказал, и гора пошла. Когда Петр похоронил Ануфрия, пальма засохла. Множество Господа есть тайных подвижников. Пророк Илья сказал, что всех избили. Нет, еще есть 7000, которые не преклонили колени Валааму. Аврааму может Господь из камней воздвигнуть детей. И в пустынных местах находили охотники подвижников. Они выкапывали себе жилища и жили. Делайте все в тайне и не говорите много. С сокрушенным сердцем прочитайте один раз Отче наш и Богородицы, будет достаточно. Один пришел к архиерею замалывать свои грехи, убийства и другие тяжкие грехи. Архиерей сказал, 3 года надо каяться. 3 года это очень мало. Видя его веру, сокрушение, архиерей сказал, 1 месяц достаточно. После этого, видя его веру и сокрушение, архиерей сказал, 1 раз Отче наш и достаточно. Тайна милостыня из ада выручает. Клали нуждающимся вещи, деньги, коровьи рога нацепляли надпись «Тайна милостыня». Врагу не нравится, что тайное, он трепещет. Смирение на первом месте, а комфорт ведет в пагубу. У кого отец или мать умрет на руках, на том благословение родительское, а оно на уровне Божьего. Самый красивый ангел Деница брал благодать у Бога и раздавал ангелам. Он не захотел поклониться сыну, возомнил себя как Бог и увлек за собой 3-ю часть ангелов. Свист от демона, так как пересвистывались нечисто между собою в аду, вместо красоты получил копыта и рога. Сейчас они вышли из ада. Вы видите, что в мире творится. Власть тьмы будет больше и больше, живые будут завидовать мертвым. Претерпев до конца, тот спасен будет. Понуждайте себя, идите на литургию в храм. Господь воздаст в 10 раз, а мы ищем предлоги, чтобы не пойти. Эти неудобоносимые законы нам во благо. Этими теснотами мы спасаемся. Небо повелело, земля исполнила. Читайте Иисусову молитву на ходу. Хоть не отмолился человек, но если молился, то Господь простит. Цените время, творите добро. Благодарите за все Бога и за хорошее, и за плохое. Молитесь о сродниках ваших. По молитвам Господь будет их призывать к покаянию. Велика милость Божия, что святые есть у нас. Просите их с верой и упованием, мощь исцеляют. Этот век оскудевает, тот вечен. Курит и пьет, поражен грехом. Снимайте покаянием грехи в храме, и омыетесь, и будете чисты. Иона, единственный из патриархов, который каждый день служил литургию. Где хоть один раз служилась литургия, там стоит ангел. Держитесь за Господа обеими руками. Он будет невидимо помогать, переносить тяжести последних времен. Укрепляйтесь в благодати, удаляйтесь от пустословия и многословия. Если промысел сохранит человека, и в огне сохранит. Господи, веси судьбами спаси меня каждый день. Молитва и труд все перетрут. Ангел-хранителю верена душа, он отвечает за нее и молится перед престолом Божиим. Если человек не хочет молиться, посылается скорбь и болезнь. Человек жесткой уздой приходит к Богу. Где мир и любовь, там Бог. Где мира нет, там хоть лоб расшиби в молитве. Бог не принимает. Если каждый день читать 50 раз ангелу-хранителю,
Мошенник не встретится, и пути разбойника не сойдутся. Все бесноватые пойдут мучениками, если будут ходить в храм. То, что Господь определил, будет исполнено. Определил за беззаконие революция. Начинала с нее и закончится революция. Будьте готовы, молитесь постоянно. Если держите понедельник, отнимается страх смерти и открывает ангел-хранитель день смерти. Когда дверь покаяния закроется, тогда рвутся родственные связи и все, чем дорожили, ничто. Отец глядит на любимого сына, как на ничто, и всем, чем дорожили, ничто. Серафим Саровский желал бы жить в этом веке. Особые венцы, бескровные мучики, они ничего не сделают, но будут выше святых. Не ждите скорби, ищите двери в храм сами. Это велико в очах Божьих. Бес кричит только у православных. Вот индикатор истины. Будет скоротечная война. Иордан пошел в гору, потому что вошел Творец Вселенной креститься. Трепетала рука Иоанна Крестителя. Этих чудаков становится все больше и больше. Кто в луну, кто в дракона, кто в солнце верит. Кто не познал меня на земле, тот познает меня в огне. Праздность – мать всех зол. Все стремятся к праздности. Посеянное семя – пример. Дает всходы. Верующий не погибнет, но имеет жизнь вечную. 12 апостолами уловил всю вселенную. Насаждалась наша православная вера верою, а не мечом, как другие веры. 2 ключа в Царство Небесное – крещение и отпевание. Нет ни одной страны, где не было бы жида, но в последнее время объединю их. Это Израиль. Власть их, звон монет, террор, ростовщичество, обман и так далее. Восторжествует зло. Жизнь прожита, месяц идет за день, год за месяц, день за час. Рассвет поменялся, ничего не успеваем делать, и сил нет, нигде не поют. Где раньше пели, сейчас зло. Сойдутся, раздерутся. Всякий человек носит образ Божий, какой бы национальности ни был. Не бывать и должны никому. Какой ум не скудный, да свой. По дню просите святых угодников. В этот день они имеют большое дерзновение. Перед человеком оправдаемся, а перед Богом нет. Человек находится между небом и адом. И все дела контролируются. Надумал сделать зло, а не сделал, запишется как грех. Хоть и не сделал, так же и добро. Хотел человек креститься или причаститься, а не смог. Ангел его причастит и крестит там. Мученик царь Николай больше всех царей. Он отказался от предложения спастись телесно. Господь прославил его. Если некого спросить, любого священника, который стоит у престола, скажите: Господи, ответь мне через священника. Не к священнику идете, а к Богу. Такого злого века не было. Жить надо, сколько надо на потребу. Те, которые в комфорте здесь получают, не мои дети. Зло зарабатывать легко, а добро тяжело. Кто что заработал, тот все и получит. Врагу желать добра, не знает, что творит. Не зарастет тропа к Сергию Радонежскому, слава небес не такая, как земная. Земная похоронили и забыли. Радонежские святые, их великое множество, вся лавра на костях, они молятся за Русь православную. Слово Божье Евангелие, сколько ни читают, будет открываться и открываться. При чтении Евангелия сходит благодать. При псалтире спадают грехи, как листья. Псалтирь ночная вымалывает до 7 колена, кого и не знали. Раньше монахов было много, неграмотных. Они знали псалтирь на память. Псалтирь заходит благодатью.
Благодать — это радость. Весь мир бы обнял, всех любил. Господь творил из воды водой. Это минерал. Вода в переводе благодать. При чтении молитв освящается. При чтении демонических заклятий помрачается. Если человек идет к Богу, то он постепенно меняется, преображается, меняется походка. Если все хапаем здесь, то и сердце здесь, душа бессмертна. Здесь переход в другую жизнь через смерть. Когда убьют Илью, Еноха и Иоанна Богослова, то 3 дня будут показывать их тела по телевизору. Будут радоваться, у всех на глазах они воскреснут, и двери покаяния закроются. Царство Небесное — радость нескончаемая. Здесь мы как гости. Суетитесь, сколько надо потребую. Нет ему конца. Спасение заключено в любви и сочувствии. На каждом этарстве ангел-хранитель будет давать откуп по добрым делам. Неотмоленные, но крещенные, спасетесь, но как бы из огня. Будьте готовы. Очень много помощи от Царицы Небесной. Все, кто читает 150 раз Богородицы, Богородица Дева, радуйся, она покрывает своим амфором и помогает. Когда придет земля, задрожит и небо. Здесь мы как гости. Суетитесь, сколько надо на потребу. Нет ему конца. Спасение заключено в любви, сочувствии. На каждом этарстве ангел-хранитель будет давать откуп по добрым делам. Неотмоленные, но крещенные, спасетесь, но как бы из огня. Будьте готовы. Очень много помощи от Царицы Небесной. Кто читает правила 150 раз, Богородица Дева, радуйся, она покрывает своим амфором и помогает. Когда придет, земля задрожит и небо. «Воззрю только на смиренного, — говорит Господь, — это на первом месте. Те, кто себя считают за ничто, вот кого. Смирил себя Господь, родился и взял плоть человеческую. Дьявол был уловлен удицей в очеловечивании. Не мог это вместить деница, когда Господь висел на кресте. Ад стал разрушаться. Дьявол понял, что он уловлен, и стал внушать, чтобы кричали: «Садись с креста, и поверим, что ты Бог». Горе ему от покаяния. Много святых были разбойниками, через покаяние стали святыми. Прежде чем отвечать, сначала сказать: «Святые ангелы Божий, помоги мне», и говори. Пиво отравлено, в сигаретах наркотики. Мужской пол себя погубит. Будет великая радость, если встретятся 2 человека. Господь сказал: «Последних нечестивцев буду истреблять огнем, будет течь огненная река». Уходит благодать вместе с водой, надземной и подземной. Когда нарушится баланс огня и воды, тогда конец: вода удерживает огонь. Удаляйтесь от пустословия и многословия. Чем больше потерпишь здесь, тем больше получишь там. Никому не навязывайте своего. Он в одной, ты в другом мире. Сначала сказать: «Ангел-хранитель, помоги мне», говори или отвечай. Если только было у человека желание креститься и причаститься, а не успел, то там его причастят и окрестят. Помните, что живем в последнее время. Одна суета, некогда. Некогда нам лба перекрестить. Если душе не давай духовной пищи, она заболевает. Наши предки это понимали, поэтому строили храмы. Если нагрешил, пошел, исповедовался и омылся. Получил благодать и как на крыльях. За все благодарить Господа. Скорби для нашего исправления. Будьте в обществе везде примером, и детям, и внукам. Чтобы быть татарин, без слов приобретаем был. Вот это вера, и я крещусь. Князь Владимир ищет новую веру. Отовсюду съехались послы, и каждый предлагал свою веру. Творец должен быть один. Когда вернулись делегации из Константинополя, сказали: на небе или на земле были, не знаем. Краше православной службы нет. Поэтому кричит враг:
на нашей службе. Католики, когда откололись, перестали иметь святых только в прелести. Антихрист будет бояться России. Только она сможет умолить Господа. В Израиле спасутся только 14 тысяч, которые в разум придут. Господь печется о нашем спасении. Чем больше мы стонем, тем ближе к Богу. Когда все хорошо, нехорошо. И Бога не вспомним, и лба не перекрестим. Весь свет России был погублен. Они знали путь спасения и правду Божию. Много прославлено, еще больше их не прославлено. Утром призовите, все святые, молите Бога о нас грешных. 50 раз. Помощь великая. Ложь все равно выйдет, хоть и преподнесли ее, как спелую ягоду. Отобрали закон Божий, дали КПСС. Имейте рассуждение. Начинаешь дело, Господи, благослови. Закончили, слава Тебе, Господи. Первая прочитанная молитва Иисусова. Приобретение на небе. Одна прочитанная молитва Иисусова. Приобретение на небе. От тления пожнет человек тление. 333 тысячи миллиардов спало ангелов с неба, пока не наполнится чаша числом святых. Тогда придет Господь второй раз. Господь невидим помогает своим. Чем больше человек причащается, тем больше богатеет, на небе крепнет. Кто не причащается и не молится, у тех тоска, уныние. Кто стяжает Дух Святый, тот переносит горе легко. Просите у Господа помощи. Когда человек охлаждает в молитве, он проклятый и набрасывается. Год не курил, встретившись, выпили и закурил, и все потерял. Читать 3 раза Иисусову и 2 раза Богородицу, и постепенно будет отходить. Смиряйте души ваши. Лишь смиренным дает благодать, а гордым Господь противится. Время последнее, бескровной мученики, много тесноты придется понести, прежде чем достичь Царствия Небесного. Только нудницы наследуют его. Стремитесь на небо, Отечество наше там. Смерти нет, жизнь продолжается. Любовь — вот в чем спасение. Юродивые ходят раздетыми и разутыми зимой. Их разогревает благодать. Много подвижников, которых мы не знаем. Они в лесах, в пропастях, горах, в земле. Они ни в чем не знают нужды. Господь питает их. Хлеб съедят и сыты. Один праведник перетянет весь мир на весах.